А чтобы подготовиться к Кубку Мэра, мы потратили все силы. Встречайте! Команда КВН Юрики на сцене планеты КВН. Это в Москве! Повторяйте за мной. Ехали! Два дня без вдоха! Все. Сегодня у нас высшая цель, и эта цель высшая. Поэтому наша команда, а мы команда, не верите? Сейчас докажем. И... Уже... Давай еще раз. Ладно, все. Идеально. Такую команду вы раньше не видели. Другими словами, рыба, четверг, кукуруза, мама. Это слишком другие слова. Они так не поймут. Если говорить прямо, мы как зефир. И это еще мягко сказано. Да. В двух словах начнем. Двух? Ну, начнем. Кто сегодня против нас? ООН, Европа, Америка. Сильная игра. А это значит самое время... Удивлять. Фокусы. урожай Да собирать. дайте я договорю. Время расслабиться. Поэтому, друзья, расслабьтесь и получайте удовольствие. А мы начинаем! Иногда мы случайно можем обидеть словом в школе. Так, Габуев, ты с кем там разговариваешь? Это что за почерк? Ничего не понятно. Я старался. Как курица лапой. Я не знала, что ты здесь. Опять эта курица. Но я не это имела в виду. У тебя очень красивые и грациозные лапки. Да. И грудка такая нежная и полезная. Что? Тулая овща? А, тупая овца. Ну не понятно. Друзья, не так страшен громкий храп, как интригующий. Нормально? Помоги. А, давай. Давай еще, давай. Спасибо. Выдох делай. А! Что? Проснись! Ты странно спишь. Ты кто? Не в этом вопрос. Ты что у меня в спальне делаешь? Не благодари. Дорогая, вызывай Ты полицию. странно спишь. Когда девушке в компании нравится парень, она думает, что это незаметно. Здесь есть водолей? Кто-нибудь на лед мне уже? Как он сказал? Просто какой ты... А львы есть? Просто у меня аллергия на кошек. Гороскоп, я люблю. Ты что, меня подкалываешь? Сейчас.
Какой у тебя милый смех. У тебя что, ямочки? Как мило. Я потрогаю. Что? Отпусти. Ого, у тебя с ней ничего не получится. Вот фотка, где она с парнем. Это я. Тогда смотри, какую лань ты упустил. Хочется поблагодарить за этот кубок. Это в конце. Да. Тогда частичка мудрости от частично мудрых. Когда в детстве мы играли, нам говорили, не догонишь, не догонишь, отпусти, а теперь ты догоняй, догоняй, Но теперь, когда мы выросли, нам говорят, хватит играть, вы уже взрослые. Но как хорошо, что есть игра, где можно, не стесняясь, играть всем, от мала до велика. Спасибо тебе, КВН.